Это 965, да? Да, 965-63 года. 63-й год под их паспорт, да? Да. Да, с не скаю, да? 63-й. Тут делали их, в принципе. Для себя робили, а потом просто нуждим на ньому Нема кому А Ну, відкройте багажник. Дело в том, что... Сейчас. А еще сказать двигатель Volkswagen, да? Volkswagen. Двигатель Volkswagen. Двигатель Если Volkswagen, да? Стоит на Запорожескую коробку. А там переходник на эту да, коробку да. запорожскую. Ну ребята работали переходника. А с чего Volkswagen? Посад. С посадка. Да? Посад 1,8. А ну, какой объем? 1.8. Дни 8. Это без турбины, да? Была турбина, была не турбина, был компрессор у меня. Ну, он, короче, навернулся и все поснимали, поставили карбюратор обычно. А какая мощность сейчас этого стокового получается, да? 390. Стоковый сколько там? 90. Это именно, да? 90 да, лошадей инжектор стоит? Нет, стоит карбюратор, я же говорю, там были, проблемы, а, карбюратор. были проблемы с моноинжектором То его выкинули, потому что это все деньги А машина как бы не реализуется mm -hmm. не стала, А потому, еще коробка запорожец да? Коробка запорожец э, Рычаги задних запорожец Усилены стойки, по-моему, десяточные задние. Ну я вижу амортизаторы здесь. Да, да, вроде десяточные, напомню, только стаканы переварены. Так здесь переварен, он же не встает, так получается. здесь вот, вот это отдел переделано. переделан. Зато панель, по-моему, ритма со стаканами. А стаканы родные? А... Да. сзади места нету, Ну, сзади мы это сделаем под усилители. А вот это что? Ну, Танцы просто уже ну, доделывали, чтобы красиво было сзади Усилители А, это усилок там, да? Да Усилители там Конденсатор ложить. Sony На Их даже играть можно А две да. этих чай? ты сам делал да? Ну, сколько денег у тебя просто, Бюджет машины какой? Пятнашка Пятнадцать тысяч? Без времени, да? Ну, это, то есть 15, 15 тысяч плюс нахуй Новая в салоне, блядь. Ну за то, что это машина, то в натуре. Тут качество покраски, салона, обтяжка, блядь. И полностью все, блядь, сделано не в Циганцев, а Я св... Отвечаю, я сначала не понял, что это запор. Отвечаю. Да, ну ребята Так тут жопу писать. просто вытянули, понял, блядь? Она же не такая должна быть. Как-то ее, блядь, так сделали, понял? Она вообще охуеть, пиздец. Все полностью кузов цельнометаллический, то есть никакого пластика. Тут башмаки, блядь, башмаки, блядь. Это металл? Это резиной, блядь. Все металл. металлический полностью. Вот металл, эти башмаки да? вместе с резиной стоят, как, блядь, восьмерка или девятка, блядь. Здесь ну, усилитель стоит, он, да? Конечно, сзади два усилителя стоят. А, здесь два, две магнитолы стоят. Э, одна DVD получается. А, это одна DVD, да. вторая. А вторая голова честа. Угу. Ну, телевизор, 15 а сиденье сидений. салона чего ты стоит? Сиденье. А Турикан. я бы ушки Шип... брал, я точно Навшитый, не знаю. Да, да Точно не знаю, какие и что. Что за сиденье? А, это стоит. Монитор. А, это монитор, да. Да, он выдвигается вперед, опускается здесь кто же кожа? Это Алькантара. Кожзам. Кожзам. Это mm -hmm. натуральная кожа. Ну, тут, то есть комбинированная. Mm -hmm. Подсветочка везде, на динамиках подсветочка, в салоне подсветочка, днище подсветочка. Она вечером хорошо смотрится, ну, интересно. Усилители все подсвечиваются. Ну как капот, да, что там под капотом. Багажника нема, в багажнике Ага, здесь саб стоит, да? Да, сабвуфер тоже, усилитель на сабвуфер. Сзади два медбаса. Так, а как он звук идет? А, там, а, там фазоинвекторы в салон выводим. А, то есть из звук... Из под ящика, да. Из под ящика там фазоинвектора. И в салон, да, звук? Это усилитель, да? А это что? Что за узкое еще стало? омыватель. Омыватель мать. Ну, по ходу -по дивиться, потому что я не дивился, это три года, я до него вообще не заглядывал. Ну, закрывайте. Тоже после того, как поставили карбюратор, он трошки что-то зажил. Так, а передние тормоза, что у нас? Жигулевский. Жигулевский и ходова тоже? Ходова... Ну, я вижу, она жесткая. Да, ходова торсионная стоит от 40-го, Ступицы поджигуль, но она жесткая такая. Да, она жесткая, жесткая. она жесткая. Вся жесткая. Что передок, что задок. Ну задок уже амортизаторов там немает. Ш... Он еще скачается на пружинах. А так и задок в принципе тоже жесткий. Угу. Она все жесткая. А спойлер от чего стоит сзади? Спойлер самодельный, там самопасый. Но он металлический, да? Да, да. Металлический все все полностью из металла никакой пластики. Так это полностью металл и вот нижние ну, вот фарты полностью, да? полностью металл есть да? он был uh -huh. вынул там видно, что металлический не грамма пластика uh -huh.